А что вы сегодня представляете здесь? Мы производители проращивателя зерна и семян Green Vitamin. Украинское производство. Украинское, да? да. А, скажите, пожалуйста, а какова основная цель вот вас? Вот зачем вы пришли сегодня на фестиваль этот? Мы за здоровое питание, за здоровый образ жизни, поэтому этот продукт и возник и был нами рожден в течение нескольких лет. Это может кушать любой человек, не обязательно веган или вегетарианец, человек, который думает о своем здоровье, это живые витамины ежедневно, круглый год. То есть это вещь, которая проращивается зерно, он удобен, прост, мобилен, его можно брать с собой, людям, которые путешествуют и не могут найти для себя нормальное здоровое питание, там, где они бывают, даже в горах, в нем же промывается, замачивается и прорастает, за короткий срок и очень легко за ним ухаживать. Зерно все прорастает, не закисает и так далее. Кто сталкивался с проращиванием в тарелках в марлях, тот знает, как это сложно. С этим прибором это очень все просто. Меня зовут Кристина. Я представляю студию Кулинарную Ваги Хеперум. Я вот увидел, у вас очень классные книжечки есть. Расскажите, пожалуйста, по ней подробнее. Эти книги пишет Оксана Филь, это общественный деятель, она пропагандирует вегетарианство и здоровый образ жизни уже более 20 лет, и она пишет книги с рецептами полезной вегетарианской кухни, а также веганских и сыроедных блюд. Оксана а планирует написать книжечку о веганской кухне? На в последней книге пишет, что она подходит веганам. Все, все рецепты адаптированы под веган. А вы сами готовите по этой книжечке? Э, да, я вообще-то соавтор этой книги, <laughs> поэтому я очень часто по ней готовлю. Я вот еще по секрету знаю, что вы мама. Да. Вот, расскажите, пожалуйста, про ваш опыт. Э, мой опыт очень позитивный. Э, с самого детства я кормлю ребенка исключительно вегетарианской пищей и сыроедческими десертами. Вот как раз пятой книги, я действительно по ней готовлю. Я стараюсь полноценный белок давать ребенку и поменьше сахара, как бы больше полезной пищи, и вот все мои секреты. А во время беременности не хотелось мяса, рыбы? Вообще говорят, что у всех беременных бывает такое желание. Это так какие связано с какими-то, наверное, психологическими состояниями. У меня тоже такое было. Но поскольку я знаю, как правильно питаться, есть вегетарианская колбаса, есть сейтан, да, есть э, нори, тофу, который напоминает рыбу. Поэтому я хитро заменяла все эти продукты, и никаких проблем не было. Кстати, меня зовут Женя. А, Женя, а что вы здесь представляете? А, у нас здесь благотворительный столик. У нас здесь представлено два приюта. Это под Львовом уголек, который занимается выкупом корова, козочек и также представленных животных из Котобоя. А на этом столике у нас под Киевом приют Любас Хаус, который занимается собачками-инвалидами. Также хозяйка данного приюта нарисовала все футболки, то есть дизайны представлены ну, чисто авторские. Мы продаем всю продукцию здесь, собираем денежки, абсолютно все они будут переданы данным приютам. Вы сами ездили в приюты хоть раз? Да, я не, я не из Киева, но я у себя дома регулярно посещала приюты, поэтому имею в этом опыт и очень это люблю. Привет. Меня зовут Алиса, я волонтер приюта Сириус. Алиса, а что вы сегодня представляете? Здесь насколько много людей к вам подходит? Подходит очень много людей. Мы продаем различную сувенирку, чашки, футболки, сумки, открытки, ну, много разного. Почти все сделано нашими волонтерами, то есть там дизайны, печать, все это делают волонтеры. Люди подходят, интересуются, покупают. Очень приятно, что люди очень многие спрашивают не только о сувенирке, но и о, о самом приюте. Как приехать, как забрать, сколько животных, как вообще люди там забирают животных или нет. Ну, это очень, для меня это очень приятно, потому что для меня цель, чтобы люди забирали животных. Ну, как бы сбор денег это круто, но лучше, когда люди забирают домой животных. А, а, чем ваши сладости вот, вот так уникальные, уникальные, что ваш вообще? Как чем? Они сделаны с любовью, из натуральных растительных ингредиентов. И они очень интересны тем, что у нас в каждой сладости есть изюминка. Например, у нас есть меренги, у нас есть зефир, у нас есть белый шоколад, белый разноцветный шоколад. У нас очень много новинок, и мы каждый раз стараемся вас удивить. И красиво украшены. Супер! А что у вас вот сейчас нового-нового? Ну, на это у нас сделанный зефир, Вин пока еще идет трехсмакив: яблочный, смородиновый и вишневый. С яйцами? Звездно не. <laughs> с веганскими <laughs> яйцами? <laughs> так веган, на, на нутовой веган, воде. Веганские нутовые яйца. Белый шоколад без красителей идет. Он идет на основе фреша морковки, фреша буряка, фреша шпината, но они не имеют именно этот вкус, а имеют именно вкусный сладкий белый шоколад на основе медального молока. Где возможно будет в ближайшее время попробовать? Ну, найближче це тут зараз, потім на Діфесті приходьте. Ну, і зазвичай ми продаємося ван One Planet, Вігана Там зазвичай. Так. І мы ще продаемся в Одессе. в Світлавер Бейкері. Заходіть туди. Меня зовут Полина, я активист экоцентра, это инициатива Национального экологического центра Украины. Представляем нашу организацию, здесь все разные материалы, вот, мы проводим для людей экологическую викторину. Если они выиграют, мы угощаем их вкусняшками разными. Также у нас есть там инсталляция, где люди могут посмотреть то, чем мы занимаемся, те проекты, над которыми мы работаем. Вообще работа экологического центра она направлена на энергосохранение. Какие ближайшие планы экоцентра? Мы планируем провести акцию под названием «Звильный смугу». Она направлена на то, чтобы по полосам общественного транспорта не ездили автомобили, потому что это провоцирует пробки, и общественный транспорт не может свободно передвигаться. Нарушают водители правила. И мы боремся против этого, чтобы в городе было комфортно жить всем и тем, кто передвигается с помощью общественного транспорта, и те, кто пользуется личными автомобилями. Вот именно на это и направлена эта акция. Добрый день, меня зовут Катерина. Скажите, пожалуйста, про Веган вот Ингард. Что это? Где это? Беган Ингард. Это зарождающийся проект. Это начало пути. Я стартую здесь, чтобы посмотреть обратную связь с моей контактной группой, посмотреть, нужно ли это кому-то, насколько. Вот. И с этого момента уже дальше стартовать более активно вы знаете, ничего не заставило. Я пришла к этому собственной жизнью, образом, образом жизни, образом мысли. Я к этому пришла, я так живу, я так, я так кушаю, и мне интересно, знали ли это кому-то еще. а вы веган, да? Да. Сколько лет? Веган я около года, вегетарианец около двух, но это был плавный процесс, плавный, естественный и плавный. Поэтому вот Шамайма-тумайму, на сегодня так. Как люди подходят, нравится, вкусно? Да, вы знаете, я очень довольна обратным откликом. Очень. На самом деле, это дает очень много силы, уверенности, что все правильно. И идем туда, куда нужно идти, куда зовет душа. Меня зовут Кристина. Представься, пожалуйста. <laughs> Устала, малышка. Первая цель, конечно же, найти любящий дом этому котенку. Потому что я знаю, что на Веганском фестивале много людей, которые любят животных, поэтому наши шансы ну, удваиваются. Это натуральный мех? Нет, ни в коем случае. Это сто процентов искусственный мех, как и вся моя одежда или обувь. Отлично. А ты придешь на акцию «Хуторов» 2 октября? Да, с удовольствием приду. Я всегда поддерживаю такие акции, я считаю, что это должно быть. Поэтому с удовольствием приду, если вы пригласите. Приглашаем. А, скажи, у тебя только один котенок? У меня один, но если кто-то еще желает взять котят, то без проблем это можно сделать в приюте. Их, их хватает в Киевской области. Я могу рассказать о приюте Сириус, который считается самым большим приютом в Европе. И именно там вы можете обрести одного котенка или одну собачку, потому что там животных около трех тысяч. Кто-то говорит, что там все-таки какой-то там породистый кот имеет э, родословную. Как ты можешь ответить таким людям? Ой, меня всегда это очень злит. Я считаю, что. Дело не в родословной, а дело в том, какой это будет для тебя будущим будущем друг. Потому что животное, купленное у заводчиков, которые просто зарабатывают на этом денег, оно не будет так ценить хозяина, так ценить тепло, дом, так как это будет делать бездомное животное, которое вы спасете в первую очередь. Мурчит? Да. Я Олег, я эко-активист и веган с многолетним стажем. У меня есть информация, что ты недавно был в командировочке в Германии. Расскажи, пожалуйста, про свой опыт жизни. Тяжело ли жить веганом в Германии и контраст между Украиной и Германией? Ну, контраст такой э, заметный, очень заметный, я бы сказал. Ну, в Германии, ну, просто цифра, то есть больше 5% населения веганы. И, ну, среди молодежи эта культура очень распространена. Во всех крупных городах, по сути, ну, в любой супермаркет вы заходите и видите там отдельные, ну, отделы для веганов. Есть даже, ну, чисто веганские супермаркеты, где все товары, они этичные, и, ну, ни один товар не, ну не является продуктом насилия. Вот, ну таких э, супермаркетов пока что не так много в Германии, но они уже есть, и это, ну то, то есть это, это впечатляет, что есть целые супермаркеты огромные, которые, в которых вся продукция веганская. Мы витаем вас сегодня на фестивале Киев Веган Бум». а с нами Рудольф и Иван, организаторы. И давайте расспрашиваем Їх, про їхні враження, їхній досвід, як це в них вдалося. Давай, Рудольф, ну по-перше, всім привіт. Я б хотів сказати, що все в процесі. Ми не можемо сказати, що все вдалося. От закінчимо, можна про це поговорити. Але мені подобається, як ми цей раз мені сподобалося минулого разу, як готувалася команда. Все ефективно, сучасно, дуже корисно для планети, максимально ефективно. Продумано було все. І в цей раз команда це зробила швидше, ефективніше і ширше. У нас стало більше учасників. Настрій у всіх більш піднесений, ніж минулого разу, бо всі повірили минулого разу, а в цей раз просто прийшли додому. Я займалася взагалі просуванням фестивалю більше в соцмережах. і ЗМІ у нас там лише декілька засобів масової інформації з нами контактували і допомагали нам просуванню нашого івенту. Я взагалі хотіла сказати трохи про інше, не про мої обов'язки, а про те, що ми готуємо насправді не тільки фестиваль, ми готуємо і свою команду. От ну, насправді, якщо там зрівняти з приготуванням якогось пирога, то от. Наша команда, як і фестиваль, він на етапі заготовки, тому що ми ще ми ще досі притираємося один до одного, що до, досі е, відбуваються якісь е, знаєш, от постійно в процесі, постійно динаміка. І ти ніколи не розумієш, е, от завтра ти прокинувся і такі думаєш, «Да, у тебе все стабільно, класно, тебе фестиваль через три дні. А ну типу, ти просинаєшся завтра, і такий блін, а тут треба ще те зробити і те зробити. І ж найбільше, що мені подобається в цій команді, що один один одного підхватує. Знаєш, ти типу, коли ти тебе щось не, не виходить, ти дзвониш. Кажеш, мене не виходить. Добре, я за тебе зроблю. І ніхто, ну ті, типу, ніхто ну, через це не, не париться і робить все класно. І ну, мабуть, найбільша цінність саме в, цій, в цьому фестивалі, в нашій команді, взагалі в людях, які сюди приходять, в тому, що вони наповнені доброти і взаємодопомоги. Оце моя думка. Я не веган. Я досі ще не веган. Але я думаю, що за цим майбутнє. І так як я не веган, я в я роблю цей фестиваль для таких, як я, тобто для тих, що для ну для того, щоб людям дати зрозуміти. Для чого потрібно веганство? Для чого е, потрібно старатися обмежувати себе в чомусь стосовно наступного Києва учасники та гості фестивалю вже за нас вирішили, що буде наступний Київ -вегенбум». Тобто ми ще це не обсудили, а всі вже говорять. Ну так що через місяців три ну, чекати наступний, а ми ще навіть це не обговорили з командою. Але вже всі знають, що третій буде ось так. Ну <пивіт3> <перед> <т spirit> що залишається лише сподіватися, що планеті. екосистемі вистачить сил, ресурсів для того, щоб ми всі разом дійшли до змін і вже зберігали те, що є.